Ты все знаешь, что ли, да? Ничего себе. Давай. Тут увидел моряк впереди. Родные свои огоньки. Он был счастлив безумно и рад. И от счастья упал на шпагат. Вяло-вяло сел на шпагат, распростелся. Нет, пускай. Я от счастья упал на шпагат, конечно. Просто озвучить тебе надо. Не обязательно было тебе говорить. А девчонка корабль увидав, и от счастья ура! Закричав, поплыла по морю к нему и вдруг закричала: и тихонько подплыл. Остановился. И за волосы крепко схватил. Прошептал он ей громко, и они в объятиях слились. Такие милые, там милые, а? Тут вдруг начал моряк танцевать. А девчонка за ним повторяет. Танцевали 23 дня. И вязал на лбу до корабля. Ну, круто! Неумно! Классно! Молодцы! Умница! Молодцы! Красавцы! Почему вы это не? Мне кажется, она больше радует. Да? А он всегда. А ты идешь за вино? У вас есть ли вино? Вот я говорю. Нет уже? Сейчас есть. Чаще есть тебе? Друзья, желающие, мужчины, винишко есть? Да ладно, что для одного мужчины? Подними руку. Кто желает? Во, все. Девушка, вы сейчас прям королева побережья. Ну а вы королевна. Ищите, в смысле, королевы, берите себе. Спасибо, ребята, спасибо. Ваши аплодисменты, самый лучший капитан, самого лучшего.